бумажной мечты Ты менеджер среднего звена Ты не работаешь под, ты работаешь на Твой этот дверь, твоя компьютер Що правда, те правда. За нинішніх умов робота це якоюсь мірою розкіш, або ж принаймні можливість забезпечення хоча б якої, але стабільності. Тим більше, якщо ця робота в серйозній компанії та з гідним рівнем заробітної платні, тисячі безробітних громадян мріють приблизно про таке місце під сонцем. Хай навіть цим сонцем є офісна лампа та світло від монітору. Однак часом буває так, що сонце світить як і раніше, але. Вже не гріє у житті самовіданого трудоголіка. Раптом наступає момент, коли професійні успіхи вже не надихають зарплатню витрачати ніколи, і взагалі кожен день відбувається за схемою Дім, робота, дім. Робота поглинає людину, перетворюючи її на сумнозвісний вичавлений лимон. Спеціалісти називають це синдромом емоційного вигоряння. Чи можливо від нього захиститися за сучасних умов? І якщо так, то як саме говоримо у сьогоднішній програмі. Вище озвучений термін на пострадянському просторі наразі лунає дедаль частіше. За кордоном він з'явився значно раніше. Поняття синдрому емоційного вигоряння ввів американський психіатр Герберт Фрайденбергер ще в 1974 році. Суть цього розладу криється в назві. Це пов'язане з професійною діяльністю Емоційне виснаження, яке, до речі, з часом наростає і неминуче б'є по психічному та фізичному здоров'ю. Досі експерта Світлана Ковальчишина, науковий співробітник науково-дослідного центру психотренінгових технологій Донецького юридичного інституту МВС України, капітан міліції, кандидат психологічних наук, досвід роботи в сфері практичної психології та взаємодії з персоналом 6 років. Сейчас это явление действительно стало очень актуальным и очень многие об этом говорят, очень много тренингов, э, приходят на консультации именно с э, симптомами и проявлениями синдрома эмоционального выгорания. Сюда подпадают вот э, э, группу риска люди, которые работают в сфере человек-человек, то есть наиболее подвержены этому выгоранию. Но ну, а вообще э, и люди в сфере техники, которые работают с техникой, э, какой-то стационарный труд тоже предполагает, что какое-то выгорание все равно будет. Но с эмоциями именно в сфере человек-человек. Впервые как-то очень много внимания определили этому синдрому и, в принципе, дали название именно синдром эмоционального выгорания американцы. Они занимались еще в середине прошлого столетия. Почему это стало настолько актуальным? Потому что проявление и последствий этого синдрома имеют под собой экономические, экономический фундамент и психологический, физиологический, и отражаются на этих сферах жизни. То есть в первую очередь исследования, почему начали финансироваться именно этого синдрома. Потому что его последствия влияют на экономическую выгоду. То есть человек с синдромом эмоционального выгорания у него качество труда снижается, эффективность труда снижается, соответственно и продукт, который он производит, снижается. В условиях высокой конкуренции вот сейчас американский бизнес дошел до нас и тенденции ведения американской экономики дошли сейчас мы видим у нас сейчас в стране и поэтому естественно сейчас у нас это стало так, так же популярно, как было у них вот в середине прошлого века. Інтенсивне спілкування, як живе, так і за допомогою сучасних технічних засобів, режим постійного робочого авралу, начальницький пресинг, а часом і не надто теплі стосунки з колегами ось далеко не повний перелік того, що здатне зруйнувати психічний імунітет людини і дати поштовх до утворення так званого снігового кому особистісних проблем. Його початок відомий як синдром менеджера. Це ще один психологічний термін, характерний для сучасної дійсності. Ці поняття часто плутають, однак вони не є тотожніми. Можна сказати, що синдром менеджера це для людини такий собі перший дзвіночок, який свідчить про необхідність брати ситуацію під контроль, аби попередити подальші важкі наслідки для власного фізичного та психічного здоров'я. синдром менеджера, это э, э, или синдром хронической усталости, можно так сказать. То есть в чем он проявляется? Человек начинает работать больше, больше 10-16 часов, э, вот, испытывает постоянную усталость, дальше он испытывает бессонницу, и он находится постоянно в постоянном тревоге, страхе. Человек боится потерять время из-за того, что он не успевает сделать работу. На фоне своей усталости он таки не успевает сделать работу, потому что в тревоге человек не может разложить все по полочкам. И он ее не успеет, потому что он не в состоянии себя организовать. Только в состоянии самоорганизованности можно как-то спланировать свою деятельность и все выполнить осознанно, качественно и до конца. Он до конца ничего не доделает из-за этой тревоги. И, соответственно, тревога накапливается, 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 и человек находится как в колесе, как белка в колесе крутится. Вот, между частыми командировками, постоянными совещаниями и придирками к какому-то своему персоналу. Сдавалось бы, и цих проблем больше, чем достаточно. Но нет. Как выявляется, все может быть намного серьезнее. Як ути и касти, да чем дали, тем страшнейше. Я сейчас в стадии расскажу, да, как проявляется синдром эмоционального выгорания. В начале первая стадия, э, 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 стадия, э, как медовый месяц, ее еще могут там называть, э, когда человек с удовольствием работает, а вот, но потом замечает, что его энергичность падает. Вот. Это является первым уже сигналом того, что вот он -то уже, его эффективность начинает падать в дальнейшем. Вот. Потом появляется вторая стадия, когда человек испытывает синдром хронической усталости уже. То есть он уже не восстанавливается, он испытывает эту усталость, соответственно, он не получает удовольствия уже от работы. И в дальнейшем он продолжает работать, если у него есть мотивация, за счет своих внутренних ресурсов. Найпоширенішим мотивом, який у сучасному житті утримує людей на роботі, хай навіть і на ненависній, є страх втратити гроші та через них бодай би яку стабільність та впевненість у завтрашньому дні, як повестися в такій дійсно непростій ситуації і який вибір зробити кожен вирішує самостійно. Адже багатьом з нас соромно виявитися у власних очах та в очах оточення білою вороною, невдахою, лузером. Это еще одно новомодное иноземное слово дуже очень быстро вошло в наш ужиток. Это манипуляция для того, чтобы люди загоняли себя в упряжку. Почему вот навязывают вот там машина такая, Потому что это, это рекламные ходы, машина такая, женщина вот такая, семья вот такая, это все очень разное на самом деле. И люди, когда они, он понимает, что он не соответствует этому стереотипу, вот навязана вот такая жесткая, жесткая оболочка, то значит что-то с ним не так. Но это машина Porsche и работа директором в крутой компании, это может быть не, не, не быть там моя цель или там, цель человека. У меня может совершенно другие стереотипы. вот там женщинам тоже теж да, что вот там бізнес леді так да у него, может, совсем другие ценности в нього можуть зовсім інші цінності в житті. Але коли ми це видим по телевізору в ярких красках, це все управляє нашим сознанием. Я була на прийомі психолога. Він сказав, що у мене синдром емоційного вигоряння і порадив змінити роботу. Останнім часом я стала дратівливою, не можу зосередитися. виконую роботу суто за шаблоном. Невідомо звідки з'явилася постійна тривога, суцільна апатія, відчуття безпорадності та повної ізоляції від усього навколишнього ніщо не радує. Але ж я раніше такої ніколи не була, от і звернулася до спеціаліста. Прикладу цієї дівчини щодо звернення по психологічну допомогу, на жаль, слідують далеко не всі. Більшість продовжує тягнути щоденний віз за принципом А кому зараз легко. І все більше занурюються в згубне болото повсякденної рутини на тлі глибокої психологічної дизгармонії, що відбувається з безмовним трудоголіком у цьому випадку, і на які бонуси він може розраховувати у подальшій перспективі. Не з чуток знають спеціалісти. В дальнейшем при таком темпе переходим на третью стадию, стадию профессиональных заболеваний, когда у него уже начинается гипертония, начинаются болезни с сердцем, начинаются болезни с головой, частая головная боль. Бессонницы могут появляться и на второй стадии. После третьей стадии наступает четвертая стадия, когда уже человек уже болен, Естественно, работать разрушаются его результаты деятельности. Это уже не тот качественный труд, который был раньше. Допускаются профессиональные ошибки, нарушаются взаимоотношения с коллегами, взаимоотношения дома. У человека появляется... Депрессивное состояние, у него падает самооценка, он перестает видеть смысл и переходит к пятой стадии, когда сознание настолько сужено, психика не способна справляться с этим напряжением, которое не проходит вообще. И человек потихоньку теряет смысл жизни, потихоньку теряет контакты. Это на этой стадии снижается уже интеллект, снижаются творческие способности, точнее, даже не снижаются, снижаются они на третьей-четвертой стадии. На пятой стадии они уже разрушаются, а вот разрушается интеллект, он уже не может так же думать эффективно, как раньше. Вот, соответственно, он не может вести там, переговоры, он как-то не может конструктивно общаться с людьми, у него просто не удается конструктивное общение. Вот, и, соответственно, человек становится изолированным, вот, у него начинается кризис. Точнее, он приобретает тотальную форму, достигает своего пика и крайняя степень, то есть человек заканчивается это смерть. А вот, либо это какое-то профессиональное, это инфаркты, например, либо это попадание в какую-то э, сильную травматическую ситуацию, это какая-то авария, перелом, то есть вот, либо, ну, су и суициды бывают. У нас, например, ну, сотрудникам милиции это, это, явление, к сожалению, случается. Как зазначає Светлана Ковальчишина, характерный для мешканцев постсоветского простору помилковый сором, что до звернення до спеціалістів назва профессии которых начинается на ПСИ, Та взагалі неуважність до себе та оточуючих ускладнюють проблему, про яку йде мова. До спеціалістів, якщо і звертаються, то зазвичай уже на четвертій, п'ятій стадіях, коли розплутати клубок негативу, який накопичувався роками, набагато складніше. Если человек, слава Богу, одумается и как-то обратит на свое, вни... на свое состояние внимание, то естественно можно этот клубок распутать и можно э, путем переосознания ситуации, осознания того, чего именно не устраивает. Почему? Ведь если мы на работе находимся, э, есть причины определенные, э, которые нас не устраивают. Либо же это э, роль, которую я выполняю. Ведь у синдрома эмоционального выгорания, если проще говоря, у него три фактора которые способствуют его появлению. Это личностные, то есть если человек по своим личностным характеристикам как-то не соответствует той деятельности, которой он работает. Он эмоционально отстраненный, он интровертированный и склонен к систематизации данных, работать с документами, а ему надо общаться с людьми. Или выступать. Или ему надо выступать по роли И вроде как и работа. То есть он идет за деньгами, как у нас люди идут, за статусом, а по своим личностным характеристикам он не способен это делать. А ему приходится делать раз, он начинает выгорать. Дальше. Человек, человека назначили, или он сам в силу там, определенных обстоятельств попал на должность, роль которой ему не соответствует. Человек, например, исполнитель по своей сути, а ему надо заниматься менеджерской работой, которая предполагает совершенно другие навыки. И тогда ему тоже, например, тяжело Тяжело. Он находится в ролевом конфликте между собой и э, деятельностью, которую выполняет. Ну и, соответственно, организационные. Бывают организации, это очень часто сейчас у нас встречается, практически каждая вторая организация. У нас есть бюрократия, у нас есть сложная подчиненность, у нас есть тотальный контроль, э, и у нас есть сложная категория населения, с которым приходится общаться. Это все способствует тому, что человека вызывает эмоциональное выгорание. Если он не научится общаться, 呃。Uh точнее, как-то оберегать себя, там, заниматься спортом, например, общаться, больше uh, уделять внимание там, хобби, время там, с детьми, с семьей, то есть в какой-то приятной среде, ну, обращаться к своим потребностям, вот, по-честному. И тогда это даст силы как-то по-новому смотреть на жизненную ситуацию, в которой человек оказался. Это, это будет профилактика эмоционального выгорания, и как-то человека очень поддержит. Звичайно ж, мы не закликаем вас кидать работу, и что называется стримголов взрыва Туди не знаю куди, тим більше, що труднощі, в тому числі й виробничі, періодично трапляються у кожного з нас. Однак варто прислухатися до своїх відчуттів, емоційного стану, відрізняти тимчасове від постійного та мати чітку мотивацію як у професії, так і в житті загалом. І, звичайно ж, адекватно розставляти пріоритети між роботою та всім іншим. Не уявляєте як. Рівно за тиждень у другій частині програми ми поговоримо про те, як цьому навчитися. Адже робота і рабство це не синоніми. І про це варто пам'ятати, якщо ви не хочете, аби ваше життя проходило повз вас. Слідкуйте за нашими ефірами та бережіть себе.